Всем привет! Вы на канале Go Hair. И сегодня елки, не пропустите! Ни одно дерево не пострадало. Для этой прически мы разделили волосы пробором зигзаг на две равные половины и завязали два высоких хвостика красными резинками. Мы выбрали именно красными, потому что это у нас будут верхушки елочек. Из самих хвостиков мы будем заплетать елочки. Для этого делим хвост на 3 пряди. Причем крайние должны быть немного тоньше средней. Разделили. Среднюю прядь убираем в сторону. Крайние соединяем вместе и завязываем резинкой. Повыше. Прямо под верхним хвостиком. Завязали. Возвращаем середину. Смотрим. У нас получилось два хвостика, верхний и нижний. С этого момента техника плетения будет одна и та же. Очень простая. Верхний хвост делим напополам и пропускаем между этими половинами середину, наш нижний хвост. Поддержи, пожалуйста. Можно дать подержать или заколоть на время заколкой. И эти наши половинки соединяем между собой резинкой. Мы в данном случае выбрали зелеными, потому что делаем новогодние елочки. Вы можете для елки выбрать и другой цвет, и красный, и белый, и голубой. Или любой подходящий к вашему новогоднему наряду. Возвращаем серединку. Таким образом мы будем делать ветви, ярусы елки. И каждый последующий будем делать немного больше предыдущего. Вот таким образом, вытягивая пряди. Это и вся история. Повторяем то же самое. Верхний хвост делим напополам. Нижний перебрасываем через середину между этими половинами. А половины соединяем резинкой. Возвращаем хвост. И этот ярус делаем чуть больше предыдущего. Как у настоящей елки, которая имеет форму пирамиды и к низу расширяется. Повторяем. Верхний хвост делим. Нижний через середину. Половинки завязываем и вытягиваем пряди еще чуть сильнее, чем предыдущие. Таким образом мы будем продвигаться дальше, насколько хватит длины волос или вашего желания. Сделаем еще один ярус и будем заканчивать. Получается вот такая елочка. Снизу можно оставить хвостик, а можно сделать ствол. Ствол делаем точно так же, как саму елочку, только не вытягиваем пряди. Также делим верхнюю половину напополам, перебрасываем через середину нижнюю прядь и половинки под ней завязываем резинкой. Раза 3-4. И вот у нас получилась такая прекрасная елочка. Сверху мы украсим ее красным бантиком. И сделаем такую же елочку с другой стороны.
Все с наступающим! Я хочу поздравить елку тоже, потому что она дала вдохновение сделать такую гениальную прическу, елочку. Поздравляю вас! Куда вас поздравлять? У вас так много лап.